охранных объектов применение пир-камер это просто, я считаю, однозначно. После того, как машину ограбили, я извиняюсь. И после этого, нет, до этого тоже. Мы много таких объектов делали сами, но на примере своей машины я понял, что это просто чудо. Ну, к примеру, вот недавно пишут в прессе о том, что на горнолыжном курорте ограбили машину. И показано, там стояла система видеонаблюдения, как вор ходил от одной машины к другой, обошел 4 машины, наконец выбрал одну из машин чутьем каким-то, выломал багажник, открыл и достал оттуда столько сокровищ, что я был удивлен. Но какими надо быть идиотами, чтобы ехать на горнолыжный курорт и полный багажник набить этих сокровищ. В общем, человек исчез с этими сокровищами, в том числе и личные документы, карточки. Люди, скорее всего, приехали на курорт и сложили все вещи свои, деньги и документы в багажник. И он удачно все украл. Всплыл он, когда пытался в тот же день в банкомате снять деньги. И тогда его фотография выплыла уже с видеокамеры банкомата, а то видеонаблюдение, которое было на этой площадке, оно просто показало, как мелкий такой человечек бегает от одной машины к другой. Вот так снимают видеокамеры, и если вы сделаете такое видеонаблюдение, то, скорее всего, бюджет вам не позволит сделать какие-то современные Panasonic, то, скорее всего, кончится тем, что недовольный хозяин проклянет вас и скажет, ты не умеешь делать видеонаблюдение. Тогда как, если применить подобные камеры, это же вечные охранники, которые работают на вас. Человек подошел, включился прожектор. Все, что будет в голове этого человека? Скорее всего, он пойдет воровать дальше, в другое место. Он не будет нагло работать, вот сейчас работать под проектором, я не буду, я вижу, что на меня смотрят. Вот, такой же эффект вы испытали, когда там идет движение, они тут же включаются. Очень ярко на улице видно. Метров 12-14, прям как прожектор. Каждый... Мы отключили. Отключили меня, чтобы Там питание отключили. Понял. Да, поэтому, чтобы не это. А можно и не закрыть. В общем, это уникальная система, и я рекомендую там, где вы ставите объекты, там, где нужно, чтобы человек благодарно о вас думал, а тут ведь в чем приятность в том, что она работает каждый день. Человек подходит к дому, он видит, как услужливо включается этот свет. А он может работать в двух режимах. В режиме стробоскопа, если там особо опасный объект, или в режиме просто подсветки. Вот человек подходит к своему дому, включается услужливо свет, он в условиях нормального света заходит в дом и благодарностью вспоминает вас, вспоминает фирму, которая ему поставила это видеонаблюдение. И не забудет о вас упомянуть, когда рядом кого-то ограбят, он скажет, а меня не ограбили, потому что у меня, видишь, какая... 12-14, это аналог или IP? Есть 4 в одном, есть IP. 4 в одном это 4 стандарта аналога. Да, HD, CY, TY и CVBS, то есть аналог. Поэтому рекомендую на все ваши объекты в первую очередь ставьте такую систему, и только когда хозяин отказывается, ставьте тогда обычную камеру, которая всего на несколько долларов дешевле, но человек лишится вот этого чудесного эффекта бесплатного охранника, который всю жизнь будет у него стоять и отбивать всех воров. Я на этом все по камерам. Теперь Сережа расскажет о охранных системах, о совмещении Wi-Fi и GSM охранных системах, причем нового типа 868 МГц и, наверное, новых пилот. Сначала хочу продемонстрировать, как выглядит сама централь. И все, запустили ее. Во-первых, централь имеет два канала связи, то есть это GSM и Wi-Fi. В будущих еще моделях, уже, как я говорил ранее, добавится GPRS, 3G. Также возможно наличие Ethernet разъема. В комплекте с такой централью идет у нас датчик движения и геркон на размыкание. Два брелочка, также температурный датчик и датчик влажности. К этой централи можно подключить опять-таки на 868 частоте беспроводные датчики как на движение, на размыкание, также и датчики утечки воды, датчики дыма,
температурные датчики, также распылитель перцового газа. Плюс ко всему сюда подключаются IP-камеры. Часть IP-камер здесь присутствует, другая часть уже с ней, наверное, знакомы у нас в прайсе. Так, теперь хочу более подробно рассказать о функционале самой централи, о возможностях программного обеспечения. Запускаем приложение IKEA, называется полностью русифицированное. Вверху мы видим название, это универсальный индивидуальный MAC-адрес централи. Вместо него, конечно, мы можем любую надпись сделать, то есть это может быть там, офис номер такой-то, либо адрес указать, ну, обзовем как захотим. Видим, сколько дней централь находится в сети, один день, температура 19,8 градуса сейчас, влажность 45%. Адрес тоже мы можем дописать. Это нужно для того, что если будут приходить, например, push-уведомления не только вам на смартфон, а еще, кому вы расшарите доступ ограниченный, они будут видеть, что по адресу такому-то сработала сигнализация, тип тревоги, ну, полностью расписанное событие. Итак, поехали. Заходим. Здесь меню. Здесь мы видим в верхнем левом углу, что сейчас у нас централь передает все сообщения исключительно по Wi-Fi. Полоска GSM сигнала 2G, 3G сейчас не активна. То есть у нас SIM-карточка отсутствует, сугубо работает Wi-Fi. Подсвеченный индикатор Power сообщает о том, что централь подключена к сети 220 и идет заряд внутренней батареи. С помощью клавиш мы можем снять, поставить на охрану, то есть уже интеллектуально понятно. С помощью центральной клавиши мы заходим уже непосредственно в меню, где можем добавить IP-камеры и, собственно, обозначить их. Вот сейчас автоматически их подтянулись камеры и начали тревогу уже трубить. Можем просмотреть журнал тревог. То есть здесь будет расписано по датам, по времени все события. События все приходят в виде push-уведомлений на смартфон. Это если у вас интернет присутствует как на централе, так и на смартфоне. Если же нету, то приходит смс-сообщение. Сообщения приходят абсолютно разные, то есть о разных событиях. Это низкий уровень заряда аккумулятора централи, пропажа 220, появление 220, разряд какого-то из датчиков. То есть, если в любом из датчиков садится заряд батареи, вам приходит опять-таки push-уведомление. Так, об этом сейчас более подробно расскажу именно вот, если брать по меню самих настроек. По настройкам можем выбрать язык, русский, выбираем, соответственно, его, но опять-таки здесь кое-где некоторые фразы до конца не переведены, поэтому над этим пока что работаем. Для добавления любого из датчиков, которые идут в комплекте, либо же докупаются отдельно, для того, чтобы его добавить к централи, достаточно всего лишь будет просканировать QR-код, то бишь выбрать который мы хотим. Это у нас детектор утечки воды, медицинский вызов, это имеется в виду кнопка SOS, либо же беспроводные сирены. Любой тип выбираем, например, датчик газа и дыма. Выбираем ему зону, то есть либо и порядковый номер, то есть где он у нас будет. Выбрали, например, 3. И автоматически нам только остается отсканировать QR-код, который находится на задней панели самого датчика. Все, мы отсканировали, датчик добавился. Теперь, например, номера телефонов пользователей. В централь можно добавить 3 номера на рассылку смс и 3 номера на дозвон. В приоритете, конечно же, и в первую очередь централь сообщает по интернет-каналу, потому что это гораздо быстрее, нежели смс и дозвон. Соответственно, выбираем, какой первый номер у нас на рассылку, либо на дозвон, вводим мобильный номер телефона и все.
Так, пароль администратора. Ну, здесь понятно, у нас по умолчанию заводской пароль идет стандартный, простенький. Его, как всегда, нужно менять, а не забывать поменять. Так, адрес установки. Здесь мы делаем детальное описание, что, например, этот централь находится по адресу такому-то, квартира такая-то. Все. Для чего это нужно, расскажу еще дальше. Сейчас. Расширенные настройки. Здесь уже мы можем отключать либо выключать всякие типы уведомлений. То есть у нас будут приходить уведомления о пропаже Wi-Fi, GSM сигнала, уведомления о незакрытом окне либо дверях. Это значит то, что централь определяет, в каком положении находится гиркон, закрыто либо открыто. Здесь есть несколько вариантов. Во-первых, это можно отключить, вернее, отключить, чтобы вам вообще не приходило уведомление о том, что я не могу стать на охрану, потому что вы забыли закрыть окно. Например, если вы это отключаете уведомление, оно его будет игнорировать, и сигнализация станет под охрану. Но это дальше будет расписано, сейчас объясню. Так, уведомление о потере 220, о появлении 220 в сети, соответственно. То есть, если пропало питание, вы понимаете, что заряда аккумулятора самой централи вам хватит приблизительно на 10 часов. Это если без сработок. Учитывая то, что в самом хабе установлена внутренняя сирена, то при сработке, соответственно, будет идти больше потребления. Плюс ко всему, здесь имеется две проводных зоны для подключения проводных датчиков и одна зона для подключения проводной сирены. Соответственно, если у вас уже сработает и проводная сирена, и внутренняя, то еще больше, скажем так, будет разряд идти. Дальше. Получение СМС при постановке снятия. И здесь будет приходить тоже уведомление, вне зависимости от того, было поставлено или снято с охраны с помощью пульта, брелочка, либо же с помощью мобильного приложения. То есть вы всегда можете это контролировать. Так, звук при постановке. Ну, скажем так, вы не хотите, чтобы вам приходили сообщения, либо вообще нету никакого интернета, и на смс-ки не хотите тратиться. Вам достаточно всего, что вы нажали кнопку «Поставить на охрану», вам, например, сирена крякнула 2 раза. Что? Звуковой сигнал, значит все, она стала на охрану. Нет звукового сигнала, ага. Значит, либо не стало, либо где-то в настройках не включено. Потом, время задержки при снятии. Ну, это всем знакомая опция. Время работы сирены. Здесь мы выставляем время, сколько будет у нас орать сирена. По умолчанию выставлено 90 секунд. Охрана по расписанию. Соответственно, здесь мы можем создавать 3 сценария, по которым у нас 3 таймера, по которым будет у нас автоматически становиться под охрану. То есть вы знаете, что вы постоянно, например, в одно и то же время там уходите из помещения, покидаете помещение, поэтому вам лень, например, ставить под охрану эту кнопку, все будет происходить автоматически. Режим дома по расписанию. Здесь тоже выставляется часть датчиков, которые должны быть активные и которые должны быть инактивные. Что это значит? То бишь, вы пришли домой, сняли с охраны, но вы хотите, чтобы у вас охрана периметра была включена, а датчики движения внутри, наоборот, не работали, потому что будут ложники. Зачем? Вот в этом режиме здесь все настраивается. Дальше. Нормально замкнутые, нормально открытые для проводных зон. Здесь вы уже выставляете тип, который у вас должен быть именно для 2 проводных зон, тип датчика. То есть датчики есть нормально закрытые, нормально открытые. Соответственно, выбираете то, что вам нужно, и проводная зона тоже будет. Итак, оповещение через GSM. Здесь, опять-таки, вы можете отключить, например, чтобы вам вообще по GSM-каналу не шли никакие уведомления. Они будут идти исключительно по Wi-Fi. Либо, тут перевод, конечно, не умный детектор, но это значит, что централь сама будет определять,
где у вас лучше уровень сигнала. То есть если у вас уровень сигнала лучше GSM, либо Wi-Fi, либо какой-то из них пропал, она автоматически будет переходить именно на этот источник оповещения. И, кстати, при тоже потере, либо при низком уровне GSM сигнала, вам тоже могут приходить уведомления о том, что, например, вот сейчас у вас был уровень сигнала столько, но он упал там в 2 раза. Обратите внимание, то есть, значит, у вас либо проблема с связью, либо, может, сим-карточку ставили криво. Такое тоже бывает. Так. Извещение, что кто-то дома. Тоже опция довольно-таки нераспространенная. Уведомление слабого заряда детектора. Здесь она включена по умолчанию. Это то, что я говорил, если низкий заряд батареи будет в датчиках, вы будете получать об этом смс-уведомление, либо же пуш-сообщение. В пуш-сообщениях у вас будет идти конкретика, что датчик движения номер такой-то, низкий заряд. То есть вы уже конкретно знаете, где, куда идти менять батарейку, а не лопатить все датчики. Так, двери и окна не закрыто, напоминание. Это если у вас, опять-таки, осталось открытое окно, вы поставили на охрану, но при этом сигнализация не стала. Может быть, человек проигнорировал, забыл. И вам оно начинает с периодическим интервалом, там 15-20 секунд, напоминать, что, уважаемый, у вас открыто окно, поэтому принимайте меры. Так, время звонка, время длительности звонка в минутах до звона, сетевые настройки шлюза. Здесь вы уже выбираете канал тоже Wi-Fi, GPRS, в будущем появляется еще 3G. Ну, это значит, что оно автоматически определяет, по какому из этих каналов. Buzzer prompt when arming. Это значит, что у вас будет идти звуковое сопровождение сирены при постановке на охрану. It's not able to arm sans door and window is not closed. Если включить эту функцию, то она не станет под охрану, если же у вас дверь или окно открыто, то есть разомкнутый геркон. Геркон находится в разомкнутом состоянии. Вот желательно, конечно, эту функцию включать, потому что многие забывают закрыть окна, уходят и потом оставили, скажем так, лазейку открытой. Application prompt when arming and disarming. Здесь имеется в виду о push-сообщении, которое будет приходить через приложение при постановке и снятии на охрану, вне зависимости от дрелка, либо же через мобильное приложение. Так, версия шлюза. Здесь мы можем просмотреть версию прошивки данной сигнализации. При выходе новых прошивок сигнализации мы будем их выкладывать на сайте, сообщать об этом, потому что прошивается сигнализация с помощью micro SD карточки. В самом хабе есть разъем под micro SD, то есть вы прошивку залили, вставили, перепрошили централь. Все. Так. Члены семьи, кстати. Человек, который добавлял себе централь, скажем так, первый является владельцем, добавил централь через приложение, является администратором. Администратору доступны такие опции, как добавление датчиков, изменение приоритета зон, то есть полный контроль управления сигнализацией датчиками. Сюда же можно как приглашение добавить члена семьи, либо просто добавить. Ладно. Опять-таки, можно добавить и члена семьи с админ правами, можно с ограниченными. То есть с ограниченными правами человеку будет доступно, например, только снять, поставить на охрану, там, зайти на камеру посмотреть, все. То есть там залазить в какие-то углубленные настройки ему уже запрещено. Он не сможет ничего сделать там. Нажимаем больше. Здесь у нас отображаются уже пиктограммы непосредственно типов сработок и типов датчиков, которые мы сюда добавляем. То есть здесь все понятно. Для добавления герконов, соответственно, дверь, движение, пожар и так далее. То бишь нажимаем на пиктограмму, мы видим, что у нас сюда есть добавлен датчик
на размыкание, но он не активный. То есть это говорит о том, что сейчас либо связь с датчиком потеряна, либо же он разряжен. У централи, кстати, присутствует функция опроса состояния датчиков. То есть, там, например, в датчике движения, там с помощью джампера выставляется время опроса. То есть это либо раз в сутки, либо раз в 5 часов. Централь посылает ему сигнал: ты здесь, он в ответ: я здесь, окей, значит датчик есть. Послала сигнал: ты здесь, ответ тишина. Все, сразу идет уже вам пуш-уведомление о том, что потеряна связь с таким-то датчиком. И вы уже понимаете, что датчик либо сел, забыли вообще там про него батарейки поменять, либо же с батарейками все ок, но проблемы непосредственно с передатчиком. То есть либо частоту заглушили именно в этом месте, где стоит датчик, либо нет сигнала вообще с ним. Так, для того, опять же, чтобы здесь тоже можно, кстати, добавлять устройство, то есть нажимаем плюсик, сканируем QR-код с геркона и добавляем соответствующий раздел. Там же мы можем его и обозвать уже конкретно, что, например, это датчик размыкания, который находится там в спальне, другой там окно, кухня, ну, в таком духе. Так, дальше. Также здесь есть еще управление умными розетками. Вот как дополнительные идут такого вот плана розетки, они работают тоже на 836 частоте. Вы банально ее вставляете в обычную розетку, добавляется тоже по QR-коду. Добавили розетку, ушли из дома, а потом вдруг вспомнили там про утюг или еще про что-то. Заходите в приложение, и вы видите, у вас, ага, смотрите, эти розетки отключены, а вот эта розетка включена. Ее нужно отключить. Опять нажимаете клавишу, поступает команда, розетка отключила. Все, вы спокойны, что дом у вас там не сгорит, к примеру. Так. Какой ток коммутирует? Какой ток коммутирует? 10 ампер. Ну, здесь, И, кстати, еще, я прошу прощения, замечаю, что в этих розетках стоит защита по току. То бишь, если ток превышает допустимые параметры, она автоматически отключается. Снимает нагрузку автоматом. Автоматом не включает обратно? Нет. Там стоит защита по току, и она анализирует источник, который в нее включен. Если потребление превышает допустимое значение, она отключает его и все. И все. Да. То бишь она, как автономное устройство, вот таким образом может действовать независимо от того, какая команда там сигнализации на нее пришла. ну, это лишняя перестраховка. Но если УСё, то через... Не, вы можете включить потом... через приложение. Да, через приложение, но без вашего ведома она не включится уже. Ну, Да. я понял, то есть она дистанционно после УСё включается. Да. Так. Камера. Теперь камера. Здесь мы можем добавлять теперь камеры. Вот поскольку сейчас у меня телефон, централь и камеры находятся в одной сети, то она автоматически вот обнаружила 6 камер, которые можно сюда подключить. То есть здесь часть камер у нас подключена здесь, часть еще в соседнем кабинете. То есть нажимаем плюсик, и у нас просится: введите название устройства, введите пароль устройства. Например, эта камера у нас стоит там, в кухне, допустим. Мы ее обозвали кухня, введите пароль. Вводим пароль в камере и нажимаем сохранить. Все, теперь у нас камера добавилась. Автоматически нам подсвечивает, что слабый пароль, и просит его поменять. Так. В соответствии при получении тревоги мы сможем зайти на камеру и смотреть все, что происходит. Все, как видите, через одно приложение осуществляется. Так. Также, например, вот, когда мы заходим на камеру, вот обратили, появилась пиктограмма возле рупора с распылителем. Что это значит? Это значит, что мы зашли на камеру, а камера, например, у нас стоит на кухне, возле холодильника, и распылитель там, и кто-то туда полез. Мы при нажатии на клавишу соответствующую включим автоматический распылитель перцового газа. Суп подперчить.
Да. То есть, ну, чтобы не лазили ночью в холодильник. Да. Таким образом оно работает. Ну, в сообщениях здесь мы можем просмотреть типы сработок, которые были непосредственно с камер. То есть, ну, как правило, здесь идет в основном только детекция движения. Также, если стоит SD-карта, видеозапись, мы можем просмотреть архив с камеры, выбираем по списку, просматриваем все аналогично, как в приложении Code Pro, то бишь мы можем удаленно смотреть за весь период времени, либо же за какие-то определенные промежутки, которые нас интересуют. Здесь опять-таки информация уже идет о самом аккаунте и о настройках системы. Здесь мы выставляем мелодию сигнализации, это мало интересно. Кстати, вот сейчас я вышел из аккаунта. Именно в этом приложении, для того, чтобы добавить камеры, когда вы первый раз будете их добавлять, вас попросит зарегистрировать аккаунт. Аккаунт вы можете регистрировать как за электронным адресом, так и за номером мобильного телефона. Но лучше за электронкой. Потому что за номером мобильного телефона там будет оно вам присылать смс-ку. Так, и используя потом этот же аккаунт, логин и пароль, даже через CMS на компьютере вы можете опять-таки просматривать все эти камеры. То есть получается сейчас единая система сигнализация, видеонаблюдение. Все управляется либо со смартфона, либо через приложение на ноутбуке. Но приложение на ноутбуке в основном для камер. И еще хотелось бы сказать, что для данной централи уже есть разработанное приложение непосредственно для персональных компьютеров, но оно больше выглядит как охранный пульт. Пока что, к сожалению, это приложение стоит денег, но я думаю, что в ближайшем будущем будет бесплатно. Вот, скажем так, когда мы уже получим это приложение, мы его вам обязательно продемонстрируем. То бишь все вот эти сработки, которые мы вот расписывали непосредственно в настройках сигнализации, типы датчиков, все это будет отображаться на компьютере как пульт охраны. То есть туда можно будет добавить не одну централь, а несколько, больше их количество. Но в свою очередь это будет дешевле, нежели пультовая сигнализация, подключаемая на то же самое ГСО или на частный пульт охраны. Но опять-таки это мы пока что забегаем наперед о будущем. Сейчас же, учитывая то, что хаб поддерживает GPRS и протокол пультовой, его сейчас у нас несколько охранных компаний прибор взяли на тест. Пока что результат не знаю, как только узнаем, сообщим. Но в будущем планируем, что все-таки будет уже альтернатива частным пультовым охранным, скажем так, сигнализациям. Во-первых, сигнализация приятная, не занимает ящик там много места. Во-вторых, уже хоть каким-то стандартам пультовым соответствует. Ну, время покажет. Есть ли выходы какие-то там релейные управляемые? Релейных управляемых нету в данной модели, но скажу сразу, там, смотрите, суть в чем. Сейчас здесь представлена одна модель. На самом деле их около 6 подвидов. Суть в чем, что как и с камерами, поддерживает Ethernet, не поддерживает, поэтому здесь так же само будет с релейным выходом, без релейного выхода, с Ethernet разъемом, без Ethernet, там, с 3G, без 3G, в зависимости от потребностей, скажем так. Выберем оптимальный вариант, который больше всего... А розетка может выполнять роль релейного выхода или нет? Или только принудительно включить? Только принудительно включить-выключить. То есть она не может включиться розетка как релей? По какому-то событию нет. Вкратце, может, еще по барьерам расскажу. Периметраль в основном, практически все проводные периметральные барьеры, есть беспроводные. Но питание в любом случае нужно тянуть. Тянешь питание, тяни уже и сигнальный провод для надежности. Форм-фактор, как видите, абсолютно разный. То есть есть от 4-ключевых, 4-ключевые, 2-ключевые.
В таком исполнении есть они еще больше, то есть 8-лучевые, 10-лучевые. На расстояние действия их там от 50, 100, 150, 200, 250 метров. В таком форм-факторе 4-2-лучевые есть с возможностью установки монтажа дополнительных обогревателей. То есть в основном они идут без подогрева на зиму. Уже, вот, например, в этой модели здесь мы видим, только есть. Ну, здесь есть, да. Здесь нету клеммы под подключение. Температурный режим, если на улицу. Так, Как бы на улице стоят они. Без подогрева. Лучше, конечно, с подогревом. 25 градусов мороза. Ну, тогда с подогревом можно ставить. Только с подогревом. Без подогрева, ну, оптексы. Веселка ставится. Да. А какое питание там идет на подогрев? А? Питание на подогрев не пойдет? Да. А, какое? Да. 12 вольт. 12 вольт, да? Да. Сейчас есть уже модели, которые с настройкой вот этой всей чувствительности и пересечением. Вот, например, есть 4-лучевые, где если у вас кот ходит и хвостом задевает один луч, то здесь у вас будет только Просто звуковой сигнал. звуковой сигнал, да. То есть не будет тревоги. Но если же уже кот встанет на задние лапы и заденет все, больше лучей, соответственно, уже будет тревога. То есть, соответственно, это все регулируется в датчиках. Так, по поводу вот этих чувствительностей и зоны детекции. По поводу настройки. Есть индикатор, на котором высвечивается цифровое значение, сколько лучей у вас совпали по совместности. Потом, там, если не ошибаюсь, там даже есть настройка температуры, температурные настройки. И еще там очень много тонких настроек. По поводу подогрева. Нужны подогревные пластинки, мы их завезем и будут совмещены и будут греть. Здесь все регулируется, то есть их можно ставить даже на окна, вы взяли здесь, послабили, развернули его на 90 градусов, все, у вас уже окно защищено. А вы его можете установить как снаружи, так и внутри, по сути. Лишний, кстати, внизу там регулируется еще вертикально. Плоскость на небольшой угол, но регулировка В этом полоске. по вертикали. Если, там они не прям друг перед дружкой стоят, там В небольшая... пределах 5-7 градусов внизу можно отрегулировать еще по вертикали. Ну, чтобы если перепад высот какой-то... Потому что есть объекты, например, вот тоже периметры домов, которые установлены на... Дом стоит на КСРУ. Кронштейны существуют на трубу. Да. Например, труба 50 на 50. Кронштейны, в принципе, есть, даже где-то у нас даже в наличии они должны быть. Мы в свое время как-то их набрали. Так а он в наборе с ним идет на круглую трубу, да я вот я не помню, то ли дюйм, четверть, где-то так. Вот с этим вот. Не, ну это имеется в виду кронштейн выносной, какая-нибудь конструкция металлическая. Так вот я говорю за этот кронштейн. Если на трубу где-то на улице он ставит, такой вот кронштейн цилиндрический, по цилиндрическому. Крепление. Такое крепление входит. В комплекте, да, крепление идет, но сам кронштейн... Это черенок лопаты круглый. Так любую, да, лопату вот не в землю, там его поставили. Еще вопросы? Ну, если ко мне нет вопросов, переходим к следующей тогда теме уже.